Попал ко мне в ремонт такой вот трансивер Kenwood TS2000X с диагнозом вышедшие из строя фильтра, пьезофильтр по 455 кГц фирмы Токо и неработающий аттенюатор. Приступим к разборке. Так, итак, что имеем? Фильтры уже зацвели, имеют вот такой непрезентабельный вид. Вот, пожалуйста. По приему уже начали наблюдаться щелчки, подхрустывания. Вердикт 1. Замена полная. Чем мы сейчас и займемся. Фильтра буду ставить, как всегда, на панельки цанговые, чтобы было всегда удобно поменять в случаях выхода из строя или на желаемую частоту, если захочет человек поменять полосу пропускания. Да, чуть не забыл упомянуть про... Так, это вообще вид платы. Называется она RXTX Unit. С обратной стороны находится у нее аттенюатор, как раз который вышел у нас из строя. Вот он собственной персоной. Значит, при визуальном осмотре и при замере резисторов стало ясно, что вышли из строя вот эти резисторы. Это R2 и R3. Они в полном обрыве. Будем их менять. Так, на схеме. Где они у нас на схеме? Ага, вот они. Вот R2, R3. Вот такой промежуточный вариант получается. Фильтра выпаяны. Как выпаивать, я показывал в предыдущем видео по FT857D. Вот. На данный момент мы сейчас имеем чистые посадочные места, в которые можно ставить панельки цанговые. Пожалуйста. И вот это безобразие, которое там стояло. Ну что, продолжим. Ну так вот выглядит плата после запайки цанговых стоечек. Вот, собственно, они вот так выглядят. То есть теперь мы можем свободно вставлять и вынимать и менять необходимые нам фильтра. Сейчас я их вставлю на место и сделаю общий вид. Вот фильтра на посадочных местах уже находятся сейчас. Вот таким макаром. Держится очень крепко. Демонтируя их из панелек, приходится прикладывать определенные усилия. Продолжим, значит,
Аттенюатор успешно отремонтирован. Резисторы заменены. Дальше перейдем ко второму приемнику, который находится под RX-TX юнитом. Там у нас тоже стоит пьезофильтр фирмы Тока. Ну, как ожидалось, он тоже зацвел. Имеет вот такой вид. То есть однозначно попадает под замену. Чем мы сейчас и займемся. Вот такую картину видим после вскрытия корпуса фильтра. Обкладочки находятся в печальном состоянии. Они довольно-таки активно коррозируют. Что, соответственно, отображается на приемном сигнале в виде щелчков, хрустов. Продолжим демонтаж. Вот таким образом заменили фильтр в субприемнике. Ну вот, собственно, трансивер собран. Там скручивается секции, и у меня что-то не получилось, чтобы вторая секция выступала и из удочки и на узком фильтре более высокочастотный сигнал получается. Собирать отдельно, на широком фильтре сигнал более широкий, низкие частотки. Не должно быть, потому что по интернету видел, там снова узкий фильтр. Секция, она в удочке. Следующая секция, опять в удочке. И вот так вот. А у меня что-то так не получилось. Почему не получилось? Знаешь, у тебя второе среднее колено короче получилось. Собираешь, да, вот соединяешь, которое от разъема. Так, смотрим теперь работу аттенюатора. Включаем, выключаем, включаем аттенюатор, выключаем. Ровно 10 дБ. Он любитель этих дел, как сказать. Веселый парень, хороший, общительный, да, как сказать. Ну, я так не знаю, где он проживает. Он пошел ужинать на брать. Ну, все понятно. Без замечаний. Ну и Марина Павел прием. Если желания не будет, я сейчас маленько еще здесь сижу. Но здесь уже невозможно. Невозможно. Туда может быть попроще. Всем спасибо, ребята. Извиняюсь, кому не ответил. Радио 4 Федор Антон Тамара, через 2 часа свободно. Ну, в принципе, все, трансивер готов.